Duval EM203F. При малых габаритах обладает большой массой и, следовательно, высокой теплоемкостью и высоким КПД. За счет конструктивных особенностей обладает практически пиролизным характером сгорания топлива. Чугунная улитка в конструкции камеры горения для дожига газов. Большое каминное стекло топки производства Schott, Германия. Моментально нагревается и медленно остывает. Одной закладки топлива может хватить до 8 часов работы печи при правильно отрегулированных заслонках воздуха и дымохода. Чугунный колосник, шамотный кирпич и чугунная варочная поверхность позволяют работать печи на любых видах твердого топлива – дрова, брикеты, пелеты и даже высококалорийный уголь. Удобное удаление золы с камеры горения с помощью подвижной решетки колосника. Эстетичный внешний вид. Жаростойкая эмаль, легко очищаемая и удобная в уходе. Удобное обслуживание печи за счет двух дверей для подачи топлива и легкого удаления золы. Цвет эмали Terre de France, коричневый с разводами, гармонично вписывается в любой интерьер. Возможность использования для приготовления пищи. Полная независимость от электричества и газа. Применение. Отопление частных домов площадью до 100 квадратных метров без использования существующей системы водяного отопления. Дачные дома как основной способ отопления, как элемент дизайна. Теплицы как основной способ отопления. Небольшие производственные помещения как способ отопления.